Здравствуйте! Тема сегодняшней нашей лекции посвящена симптомам при заболеваниях органов дыхания, выявляемых на основании аускультации легких. Аускультация легких – это метод выслушивания шумов, образующихся во время акта дыхания. Впервые в клиническую медицину аускультацию ввел французский клиницист, врач Рене Лаеннек. Различают два вида аускультации легких. Это непосредственная аускультация, когда ухо врача непосредственно прикладывается к телу больного и проводится выслушивание. И посредственная аускультация, когда используются специальные инструменты, посредством которых проводится выслушивание. На данном слайде представлены редкие картины. На одной из них слева изображен сам врач Рене Лаеннек, и вы видите, как он проводит опосредованную, посредственную аускультацию с помощью стетофонендоскопа больного ребенка. На картине справа вы видите, как врач проводит непосредственную аускультацию больной. Инструментами аускультации являются стетофонендоскопы и стетоскопы. Рассмотрим правила аускультации легких. Грудная клетка должна быть достаточно обнажена, поскольку шорох одежды и белья затрудняют дифференциацию звуков. Трение волос под стетофонендоскопом может вызвать побочные звуки, поэтому места с волосяным покровом можно предварительно смочить водой. Это особенно важно для начинающих в освоении этого метода. В помещении, где проводят выслушивание, должна быть максимально возможная тишина и оптимальная температура, так как фибриллярные сокращения мышц, обусловленные холодом, могут симулировать посторонние патологические звуки. Стетофонендоскоп должен прилегать к телу обследуемого больного плотно, всем краем трубки, но безболезненно. Пальцы врача должны придерживать трубку и быть четко зафиксированы, чтобы не образовался посторонний шорох. Особое значение имеет положение врача по отношению к больному. Положение врача и больного регламентировано в первую очередь состоянием больного, а также теми условиями, в которых проводят аускультацию. На данном слайде представлено фото, где проводится непосредственная и опосредованная аускультация. Непосредственная аускультация представлена на верхнем левом фото, где врач прикладывает ухо к грудной клетке больного и проводит аускультацию. Во время проведения аускультации фонендоскоп ставится на все точки грудной клетки, где можно выслушать легочную ткань. Никогда не нужно забывать про верхушки легких и про аксиллярные области. На данном слайде представлено фото, как мы должны устанавливать фонендоскоп на грудную клетку. Обратите внимание, фонендоскоп плотно прилегает к грудной клетке, а положение пальцев врача фиксирует трубку, чтобы не было образования посторонних шумов. На данном слайде проводится аускультация пациенту, который находится в удовлетворительном состоянии в активном положении. Здесь положение врача по отношению к больному свободно. На данном же фото мы видим, что положение врача по отношению к больному регламентировано состоянием самого больного. Во время аускультации легких выслушиваются два вида дыхательных шумов. Первая группа дыхательных шумов называется основные дыхательные шумы. Основные дыхательные шумы выслушиваются в норме и изменяются при патологии. Вторая группа дыхательных шумов называется дополнительные дыхательные шумы. Дополнительные дыхательные шумы выслушиваются только при патологии. К основным дыхательным шумам относятся везикулярное дыхание и бронхиальное дыхание, которые имеют свои разновидности. К дополнительным, то есть патологическим дыхательным шумам относятся хрипы, крепитация и шум трения плевры. Рассмотрим везикулярное дыхание.
Везикулярное дыхание по-другому называют альвеолярным, потому что возникает оно в альвеолах в результате быстрого расправления их стенок при поступлении в них потока воздуха во время вдоха и спадения их при выдохе. Мягкий по характеру шум, напоминающий звук «ф» на вдохе. Различают количественные и качественные изменения везикулярного дыхания. Количественные изменения везикулярного дыхания могут выражаться в ослаблении или его усилении, которые, в свою очередь, могут быть физиологическими и патологическими. Физиологическое, то есть нормальное ослабление везикулярного дыхания наблюдается в норме при здоровых легких, но при толстой грудной стенке за счет развитой мускулатуры или чрезмерного отложения жировой ткани. В этих случаях ослабление везикулярного дыхания является иллюзорным и зависит от ухудшения его проводимости. При поверхностном дыхании ослабление везикулярного дыхания зависит от недостаточного расправления альвеол и напряжения вследствие этого их стенок. Рассмотрим патологическое ослабление везикулярного дыхания. Имеется несколько причин, которые вызывают патологическое ослабление везикулярного дыхания. Одна из них – это сужение воздухоносных путей. Гортань, трахея или бронхи суживаются вследствие частичной их закупорки, опухолью, слизью, мокротой, инородным телом или пережатия извне, увеличенными лимфоузлами, теми же опухолями или рубцами. В таких ситуациях ослабленное везикулярное дыхание является результатом уменьшения воздушного потока, а с ним и меньшего растяжения и напряжения стенок альвеол, колебания которых поэтому осуществляются с меньшей амплитудой. При сужении гортани и трахеи ослабленное везикулярное дыхание с обеих сторон одинаково. При сужении же бронха ослабленное везикулярное дыхание имеет место в той области грудной клетки, под которой находится и часть легкого, аэрация которой осуществляется суженным бронхом. При полной обтурации бронха дыхание в данной зоне не прослушивается совсем. Следующая причина ослабления – это появление в легких рассеянных мелких очагов уплотнения среди нормальной ткани. В это время выслушивается ослабленное везикулярное дыхание. И связано это с тем, что в пределах области аускультации выявляется очаг уплотнения, в связи с чем уменьшается количество активных альвеол, а значит и интенсивность дыхательного шума. Такая ситуация может иметь место при мелкоочаговых бронхопневмониях, диссеминированных и очаговых формах туберкулеза, метастазировании рака в легких, например, при раке молочной железы и многих других заболеваниях. Следующая причина – это начальные стадии воспалительной или застойной инфильтрации легочной ткани. В это время альвеолы еще не заполнены эксудатом, но их стенки уже пропитаны, и промежуточная ткань уменьшает их способность к напряжению, амплитуда колебаний становится меньше, и это приводит к появлению ослабленного везикулярного дыхания. Следующая причина – это гиперпневматизация легочной ткани, то есть повышение воздушности легочной ткани, то есть когда легочная ткань переполнена воздухом. Такое состояние наблюдается при такой патологии, как эмфизема. В это время везикулярное дыхание ослабляется по следующим причинам. Первое. Вследствие малой дыхательной экскурсии легких уменьшается мощность движения воздуха, а с ним и колебания стенок альвеол. Вторая причина – это снижение эластичности альвеолярных стенок, и это приводит к снижению их способности к колебаниям. Третья причина – уменьшается по сравнению с нормой число альвеолярных перегородок, а это является причиной ослабления дыхания. Четвертая причина – увеличение массы воздуха, которая является определенным звукоизолятором по сравнению с плотной тканью. Это также способствует ослаблению везикулярного дыхания, которое является равномерным на всем протяжении легких.
Следующая причина ослабления визикулярного дыхания наблюдается при ограниченных утолщениях плевры или сращивании обоих плевральных листков. Это зависит от ослабленного проведения звука через утолщенную массу ткани и недостаточное расправление легких при вдохе. Данное ослабление визикулярного дыхания чаще всего бывает односторонним. Ослабление визикулярного дыхания может также наблюдаться при накоплении жидкости или воздуха в плевральной полости. При этом есть две причины ослабления визикулярного дыхания. Первая. Сжатое легкое осуществляет меньшую дыхательную экскурсию. Вторая причина – визикулярное дыхание доносится до уха врача более ослабленным вследствие плохой звукопроводности жидкости или воздуха, которые заполняют плевральную полость. При накоплении в плевральной полости значительного количества жидкости или воздуха дыхание на соответствующем участке грудной клетки может вовсе не выслушиваться. Следующая причина ослабления визикулярного дыхания – это поражение костно-мышечного аппарата грудной клетки. Переломы ребер, воспалительные процессы костей, хрящей, миозиты, атрофии мышц, а также поражение нервной системы в виде парезов, параличей, невралгий, а также рефлекторно вследствие болей, плевриты, сухие плевриты, плевропневмонии, опухоли плевры, переломы ребер и так далее – все это является причинами ослабления визикулярного дыхания, и эти причины не связаны с внутренним строением, они не связаны с поражением легких и плевры. А теперь рассмотрим физиологическое усиление визикулярного дыхания. Физиологическое усиление визикулярного дыхания наблюдается в норме у здоровых людей. Оно наблюдается при глубоком и быстром дыхании во время или сразу же после физического труда, эмоциональных нагрузок, а также при тонкой грудной стенке. В это время возникает иллюзорность усиления дыхания. У маленьких детей, например, выслушивается дыхание громче, чем у взрослых, потому что грудная стенка здесь тонкая и возникает иллюзорное усиление визикулярного дыхания. Такое дыхание называют пуэрильным дыханием, от греческого слова «puer» – «мальчик». Объясняется это большей эластичностью и грудной стенки, и альвеолярной стенки у детей. Рассмотрим патологическое усиление визикулярного дыхания. Его можно наблюдать на здоровом участке легкого по соседству с патологическим процессом. Лучше усиление визикулярного дыхания выслушивают на здоровом боку грудной клетки, если во второй половине есть плевральный эксудат или пневмоторакс. Но в пределах одного и того же легкого при наличии в нем патологических изменений альвеолы соседних участков напрягаются при вдохе сильнее. Такая усиленная экскурсия здоровых частей легких имеет компенсаторную направленность и называется заместительной или викарной. Усиление визикулярного дыхания наблюдается также при так называемом большом дыхании Кусмауля. Кроме того, различают жесткое или грубое визикулярное дыхание. Оно субъективно отличается тем, что не имеет присущего нормальному визикулярному дыханию ровного, мягкого, дующего характера, а наоборот, кажется неровным, шершавым. Смоделировать эти две разновидности можно, если протянуть каким-то предметом по гладкой поверхности, а затем по холмистой – стиральная доска, наждачная бумага. В норме аэродинамические особенности бронхиального дерева такие, что воздух проходит по нему гладко, без завихрений. При бронхитах же слизистая оболочка набухает неравномерно и становится как бы шершавой. Поэтому сужение просвета бронхов на всем протяжении бывает неравномерным, а воздушный поток, проходя по бронхам, завихряется, образуя дополнительные тона, обертоны, которые наслаиваются на основной дыхательный шум и создают картину жесткого дыхания. Рассмотрим прерывистое или саккадированное дыхание. Саккадированное дыхание – это дыхание, при котором дыхательный шум не является равномерным и непрерывным, а становится прерывистым, разделенным на паузы.
Такой характер дыхания объясняют тем, что струя воздуха, проникая в легкие, несколько раз прерывается вследствие препятствий на своем пути, например, набухание слизистой оболочки отдельных бронхов или закупорки их слизью. Если такое дыхание выслушивается на одной из верхушек, то это указывает на наличие местного бронхита, который чаще всего, как я говорила, бывает при туберкулезе легких. При некоторых невропатиях прерывистое дыхание может быть следствием неравномерного сокращения дыхательных мышц. А теперь поговорим о бронхиальном дыхании. Бронхиальное дыхание – это второй вид основных дыхательных шумов. Бронхиальное дыхание значительно отличается от везикулярного дыхания. По звучности оно является грубым, выслушивается в обе фазы дыхания с той особенностью, что выдох грубый, длительный, чем вдох. Его можно сымитировать, произнося звук «х» открытым ртом. Бронхиальное дыхание возникает в гортани, поэтому его часто называют ларинготрахеальным. При прохождении струи воздуха через узкую голосовую щель, расположенную между голосовыми связками, в результате чего возникают завихрения, а с ними и колебания эластичных голосовых связок и прилегающих частей стенок гортани. Вследствие этого возникает стенотический шум, что и есть бронхиальное дыхание. А теперь рассмотрим дополнительные, вторичные или патологические дыхательные шумы. Как я вам говорила в начале, к ним относятся хрипы, крепитация и шум трения плевры. Хрипы. По-латински ронхи. Это дополнительные дыхательные шумы, которые возникают в дыхательных путях, трахее, бронхах и соединенных с ними полостях вследствие передвижения и колебания посторонних масс – мокроты, эксудат, трансудат, гной, кровь и так далее. Силой, которая приводит в движение эти массы, является энергия движения воздуха. Чем энергичнее дыхательные движения, тем больше амплитуда колебания этих масс и громче хрипы. Поскольку при глубоком дыхании энергия движения воздуха увеличивается, поэтому при выслушивании надо просить больного глубоко дышать. Кроме того, для лучшего выслушивания хрипов необходимо при аускультации предложить больному покашлять. При кашле посторонние массы перемещаются из одного бронха в другой, и поэтому хрипы могут менять свой характер или даже исчезать в месте, где они выслушивались до кашля, и появляться там, где до кашля их не было. Эта изменчивость хрипов в зависимости от кашля позволяет отличить их от других дополнительных дыхательных шумов. Крепитация, шум трения плевры, потому что крепитация и шум трения плевры не зависят от кашля. Громкость хрипов зависит также от скорости струи воздуха. Эта скорость меньше на выдохе, чем на вдохе, поэтому во время выдоха хрипы выслушиваются слабее, чем на вдохе. При слабом поверхностном дыхании хрипы могут не прослушиваться совсем, особенно на выдохе. Это становится вероятным, если участок легкого, в котором возникают хрипы, небольшой и расположен глубоко. Рассмотрим классификацию хрипов, то есть их виды. Хрипы делятся на сухие и влажные. Сухие хрипы, в свою очередь, делятся на высокотембровые и низкотембровые. Место образования сухих хрипов – это бронхи. Механизм образования заключается в том, что воздух, проходя через суженный просвет бронха, завихряется и дает характерный звук – свист. Чем же может быть вызвано сужение бронха? Во-первых, это какие-то сильные воспалительные процессы. Во-вторых, это наличие в бронхе густой, вязкой, прилипчивой мокроты, которая в виде нитей свисает со стенок бронхов, сужая его просвет. Кроме того, сухие хрипы могут выслушиваться при различных бронхоспазмах. Влажные хрипы. Место образования влажных хрипов также бронхи. Но необходимым условием для образования влажных хрипов является наличие в просвете бронхов мокроты. И мокрота эта должна быть жидкого характера. По калибру различают мелкопузырчатые, среднепузырчатые и крупнопузырчатые влажные хрипы. Калибр хрипов
зависит от калибра бронха. В мелких бронхах образуются мелкопузырчатые хрипы, в бронхах среднего калибра – среднепузырчатые, а хрипы, которые образуются в трахее и в крупных бронхах, они бывают крупнопузырчатыми. По силе звучания влажные хрипы делятся на громкие, звонкие и тихие, незвучные или глухие. Крепитация – это следующий дополнительный дыхательный шум. В отличие от хрипов, крепитация возникает в альвеолах, в момент их разлипания на вдохе при наличии в них небольшого количества жидкости. Она напоминает треск, подобный тому, который получают при растирании пучка волос около уха. Крепитация преимущественно выслушивается в первые дни пневмонии, крепитация индукс, или в начале выздоровления, стадии рассасывания, крепитация редукс. О них мы будем с вами говорить на следующих лекциях. Здесь на слайде представлены схемы образования хрипов. Мелкопузырчатые, крупнопузырчатые и среднепузырчатые хрипы. Следующий побочный дыхательный шум – это шум трения плевры. Висцеральные и париетальные листки плевры в норме гладкие, имеют смазку в виде капиллярного слоя плевральной жидкости, поэтому скольжение их во время дыхания проходит бесшумно и безболезненно. Различные патологические состояния плевры приводят к тому, что изменяются физические свойства плевральных листков и создаются условия для сильного трения листков между собой. И так возникает своеобразный дополнительный шум – шум трения плевры. Такими условиями является шершавость, неровность поверхности плевры, ее высыхание, и образуется это все при воспалении за счет отложения слоев фибрина, развития в очаге воспаления соединительно-тканных тяжей, рубцов, спаек между листками плевры, что может быть вызвано как банальным, так и раковым или туберкулезным процессом, а также заболеваниями, которые сопровождаются значительным обезвоживанием организма, сахарный диабет, особенно при развитии гиперосмолярной комы, холера, водное голодание и многие другие. Шум трения плевры выслушивается в обе фазы дыхательного цикла, то есть и на вдохе, и на выдохе. По своему звуковому характеру шум трения плевры бывает очень разнообразным. Он может напоминать хруст снега, шелест бумаги или шелка. В подавляющем большинстве случаев он достаточно громкий, хотя в некоторых случаях может чуть-чуть прослушиваться. В начале развития сухого плеврита шум трения плевры бывает достаточно нежным, тихим и по тембру напоминает звук, получаемый при трении ткани или кожи пальцев у уха. В разгар заболевания он меняет свой характер и может напоминать крепитацию или мелкопузырчатые хрипы, а иногда и хруст снега. Порой удается выслушать шум трения плевры при эксудативном плеврите. Это бывает в самом начале заболевания или в его конце. При образовании плевральных наслоений шум трения плевры можно определить даже при пальпации. Мы с вами должны четко знать различие шума трения плевры от хрипов и крепитации. После кашля хрипы меняют свой характер или исчезают, а шум трения плевры не меняется. Кашель при нем бывает при этом болезненный. При сильном нажатии на грудную клетку стетоскопом шум трения плевры усиливается. Хрипы же при этом не изменяются. Крепитация выслушивается только на вдохе, на максимуме вдоха, то есть в его конце, а шум трения плевры выслушивается в обе фазы дыхания – и на вдохе, и на выдохе. При дыхании без воздуха – это втягивание и выпячивание живота при закрытом рте и носе. Шум трения плевры вследствие смещения диафрагмы и скольжения плевральных листков выслушивается, а хрипы и крепитация вследствие отсутствия движения воздуха не образуются, а значит и не выслушиваются. Шум трения плевры выслушивается в виде прерывистых, последовательных звуков, тогда как сухие хрипы воспринимаются как протяжные звуки. А теперь ознакомимся с понятием бронхофонии. Бронхофония
Это аускультативный метод определения плотности легочной ткани. Если вы помните, когда мы с вами говорили о пальпации грудной клетки, я вам говорила, что определение голосового дрожания нам дает понятие о плотности легочной ткани. Так что бронхофония – это аускультативный друг голосового дрожания. Это определение аускультативным методом проведения голоса от гортани к поверхности грудной клетки. В физическом аспекте бронхофония подчинена тем же законам, что и голосовое дрожание. Только в первом случае звуковые колебания определяются ухом, а во втором – методом тактильного восприятия. Бронхофония, как и голосовое дрожание, может быть нормальной, усиленной и ослабленной. В диагностическом отношении она точнее, чем определение голосового дрожания. Таким образом, сегодня мы с вами ознакомились с основными правилами аускультации легких, с видами аускультации легких. Мы с вами узнали, какие виды дыхательных шумов существуют в норме и в патологии, также рассмотрели их отличия, узнали некоторые симптомы и синдромы, выявляемые при аускультации, и ознакомились с бронхофонией. Спасибо за внимание, будьте здоровы!